Технология облицовки камина. Какие материалы для облицовки камина больше всего подходят? Варианты облицовки камина. Как осуществляется облицовка камина мозаикой? Особенности фальш-камина. Особенности облицовки электрических каминов. В данной статье мы постараемся разобраться в следующих моментах. Камин в каждом жилом помещении является местом, рядом с которым по вечерам могут собираться члены семьи, друзья, чтобы посидеть в уютной, комфортной обстановке. Само собой, чтобы создать уютный, домашний уголок, придется приложить много усилий. Прежде всего нужно понять, из какого материала должен быть выполнен ваш камин. Материал является главным элементом любого камина. Облицовка камина камнем, кирпичом либо песчаником сможет оказать великолепное эстетическое впечатление на любого человека, заходящего в комнату, где и располагается камин. Керамическая облицовка камина. Керамическая плитка создается на основе обожженной глины. В плане характеристик она имеет схожесть с огнеупорным кирпичом, который используется для того, чтобы осуществлять каминную кладку. Особая структура материала способна подвергаться расширению во время нагревательного процесса. Верхняя часть керамической кладки очень часто обрабатывается при помощи глазури, благодаря чему плитка становится влагоотталкивающей. Также с такой керамической поверхности легко удалять пыль, копоть. Данная разновидность плитки имеет свои особые размеры, различную форму, а также особые оттенки. Облицовка угловых каминов с помощью данного материала осуществляется по довольно простой схеме. Облицовка камина своими руками в таком случае может осуществляться при использовании простой строительной болгарки. Закрепление самих плит осуществляется на основе специального клея с термостойким составом, либо можно использовать простой раствор из глины, в котором содержится также поваренная соль и песок. По какой технологии осуществляется отделка камина? Перед тем, как облицевать поверхность камина, обычно снимается облицовка камина, которая была ранее. Также полностью удаляется краска и штукатурка. Если у вас каменная облицовка камина либо кирпичная, то поверхность увлажняется. Каждая неровность убирается с помощью мастики, имеющей термостойкую структуру. Вместо этого вещества можно также использовать раствор из глины. Если поверхность современного кирпичного камина не обладает высоким уровнем качества, то она должна обрабатываться при помощи шлифовального круга. Облицовка камина плиткой должна проводиться после продолжительного протапливания камина, которое осуществляется в течение 2 или 5 часов. Чтобы равномерным образом прогреть кирпич, понадобится настроить правильный температурный режим от 28 до 30 градусов. Облицовка каминов гранитом осуществляется после грунтовки, которая приходится на верхнюю часть самого камина. Для выполнения этой задачи используется малярная кисть или валик. Данная обработка снижает уровень запыленности, при этом клей высыхает в таком случае более равномерным образом. Также осуществляется превосходная адгезия, и высыхание грунтовки происходит за 2 часа. Обычно клей разводится по инструкции, размешивается с использованием специального миксера. Еще можно воспользоваться дрелью, имеющей насадку, в качестве альтернативного варианта. Раствор очень старательно должен наноситься при помощи шпателя с плоской формой, после чего в верхней части проводят инструментом, зубцами, а потом осуществляют уплотнение самой плитки. Профессиональный строитель рекомендует в одно время приклеивать сразу от 3 до 5 плиток. Для сохранения между плитками идентичной дистанции можно воспользоваться уголками из пластика. Плитка должна подвергнуться сушке, которая будет проводиться 2 дня, при этом необходимо соблюдать комнатную температуру. После проведения этой процедуры необходимо будет затереть швы. Можно воспользоваться особыми растворами или смесью с глины, в которую придется добавить немного песка, а также различные красители. Верхняя часть плиты, на которую не нанесена глазурь, покрывается слоем лака с термальной стойкостью. Использование натурального и искусственного камня. Облицовка камина искусственным камнем и облицовка камина натуральным камнем является одним из самых популярных типов отделок. Использование натурального камня в качестве облицовочного материала может выйти в довольно круглую сумму для владельца камина. Так же, как и мраморная облицовка камина, которая требует специальное оборудование. Чаще всего камин облицовывают такими каменными материалами, как известняк и ракушечник, потому что с ними удобно работать. Искусственный камень создается с использованием портландцемента, наполнителем при этом является керамзит.
В иных случаях используют крошку камня с натуральной структурой. Создание материала осуществляется на основе вибролития. В итоге изделия приобретают высокий уровень прочности, оказываются устойчивыми к влаге. Облицовка керамогранитом. Такой материал, как керамогранит, характеризуется высоким уровнем прочности, а также большим многообразием оттенков и цветов. При помощи данного облицовочного материала можно придать поверхности особый внешний вид, как и в случае, если производится облицовка камина мрамором. Облицовка камина керамогранитом производится путем использования растворов клея либо каркасной установки, которая имеет вид профиля из металла. Наибольшую распространенность приобрел вариант номер 2. Облицовка каминов деревом. Большинство мастеров стараются создавать деревянную облицовку для дровяных каминов. Это превосходный декоративный материал, который придает камину эстетичный внешний вид. Деревянная облицовка камина осуществляется не по той же самой технологии, что и облицовка камина стеклом или природным камнем. Стеклянную поверхность нужно лишь очистить от пыли, древесину придется предварительным образом пропитать с помощью препарата, который способен предотвратить воспламенение. Также необходимо осуществлять неполную отделку, при которой дерево нужно располагать на большом расстоянии от самого очага. Рекомендуется выбирать породы, обладающие устойчивостью к повышенным температурам. Облицовка камина гипсокартоном. Этот отделочный материал наиболее часто применяется, чтобы создавать обшивку электрокамина. Он позволяет придать каминной установке необычную форму. Когда работы по отделке подойдут к концу, конструкцию нужно будет покрыть штукатуркой. В случае необходимости поверхность можно украсить искусственным камнем. Использование кирпича для отделки. Если кирпичная кладка обладает высоким уровнем качества, то она может подвергнуться небольшой модернизации. Чтобы это осуществить, придется затереть швы, а в случае особой необходимости провести тщательную шлифовку. Внешняя сторона камина подвергается нанесению раствора соли, способному придать оттенку нужного материала особую насыщенность. Отделка при помощи изразцов. При помощи отделки на основе изразцов можно придать помещению особый внешний вид. Чтобы создать данный материал, применяется специальная глина с огнеупорной структурой, а также песок из кварца. Изразцы могут быть по форме угловатыми, с прямой структурой, а также быть фасонными. Положительные особенности материала: привлекательный внешний вид, большое многообразие фактур, увеличение теплоотдачи, легкость в уходе. Отрицательные стороны: подходит только для крупногабаритных каминов, трудоемкий процесс монтажа, высокая стоимость. Большое многообразие материалов для отделки позволит придать вашему камину уникальный внешний вид. В большинстве своем отделку можно проводить самостоятельно, если даже у вас имеются самые минимальные навыки в сфере строительства и ремонта.